порт города Малаба, это столица экваториальной Гвинеи, зашел учебный корабль Балтийского флота «Смольный». Во время остановки экипаж отдохнет и пополнит запасы. О том, как развиваются двусторонние отношения, нашему каналу рассказал посол Камеруна и экваториальной Гвинеи Николай Рацебаринский. Этот корабль уже второй раз посещает Малабу, он был в августе, сейчас вновь заход. Эти визиты участились, и это очень позитивное явление, которое высоко оценивает не только эта маленькая дружественная страна, но и многие соседи. Периодическая демонстрация флага российским флотом здесь усиливает безопасность для многих государств региона.